Дорогие пациенты, в нашей клинике появился компьютерный сомнограф. Этот прибор позволяет диагностировать синдром обструктивного апноэ сна, то есть остановки дыхания во сне. Как это проявляется? Человек сильно храпит, на какой-то промежуток времени у него останавливается дыхание, в этот момент он не дышит. Этот прибор удобен тем, что он очень компактный и с ним удобно спать прямо у себя дома. Вам нет никакой необходимости ночевать в клинике. Прибор вот так фиксируется на руку в виде часов и надевается на пальчик. И вы спокойно спите с ним. Датчик еще ставится вот сюда.